23 січня у Краснограді з робочою поїздкою побував голова Харківської обласної ради Сергій Чернов. У центрі надання правової допомоги, що знаходиться за адресою вулиця Жовтнева, 81, він провів свій перший у цьому році особистий прийом громадян. До Сергія Чернова того дня прийшло 10 мешканців міста і району. Люди говорили з головою Харківської обласної ради про ті проблеми, які їм тривалий час не вдається вирішити самостійно. Це і встановлення оплати за обстрілів обслуговування газопроводу, оформлення спадщини, перерахунок розміру пенсійного забезпечення, а також надання матеріальної допомоги на лікування. Кожне звернення розглянуто головою Харківської обласної ради. Як зазначив Сергій Чернов, люди не залишаться наодинці зі своїми проблемами. Він, залучивши фахівців, намагатиметься допомогти своїм виборцям. Це звичайна робота для депутата любого рівня. Людям нужно общаться, а людей нужно слушать, людям нужно помогать, ну, тем более в такой непростой ситуации, в которой сегодня находится вся страна, и каждая отдельная семья. Поэтому в этом году действительно я в Краснодарском районе провожу первый прием, приемный, буду проводить их здесь регулярно. Во время моего отсутствия здесь тоже будут работать специалисты, которые будут оказывать помощь и юридическую, и передавать документы для того, чтобы я мог реагировать в Харькове на те проблемы, которые есть и в территориальных громадах, и в отдельной семье, и у людей, которые проживают на территории Краснорадского района. Проблемы вот сегодняшнего приема они практически не отличаются от тех, которые поднимались на прежних встречах с людьми. Это в основном оказание медицинской помощи, проведение сложных операций, материальной помощи для лечения стариков, детей, решения спорных вопросов по жилью. По... Сегодня поднимался вопрос отселения из домов которые находятся в аварийной части Краснограда, рассматривали вопросы ремонта и благоустройства дорог в городе с Харьковским, с Краснорадским городским главой. Есть вопросы, которые имеют отношение к сфере образования и медицины. То есть весь комплекс жизненно необходимых вопросов, которыми живет каждая семья, каждый человек и в целом Краснодарцы. Поэтому будем всем помогать, будем оказывать содействие, разбираться там, где не можем мы решить вопрос на уровне города или района. Мы будем решать на уровне области вопросы, которые будет сегодня решения на государственном уровне, будем выходить с инициативы на государственный уровень. Так что это нормальная, постоянная работа, которая будет в этом году регулярно проводиться не только в Краснораде, но и во всех населенных пунктах Краснорадского района. И я это делал раньше и буду делать это в этом году.